У таежного мужика свои заботы. Прежде чем на охоту или рыбалку пойти, надо дом обиходить, чтобы домашние не ворчали, что бесполезно праздничные дни с друзьями проводят. А таких на подлетную рыбалку приезжает много так как нет для настоящего помора большего желания, чем подледная рыбалка на припае в Белом море. Сами дедут и сыновей с собой берут, чтобы не утратили парни дедовские корни, так как испокон века охотой и рыбалкой промышляли здешние люди. Да и сейчас не ради забавы выезжают. На уху, да не на одну жарюху, корешки, камбалы на ваги наловят. Будет к праздничному семейному столу вкусная прибавка. Хоть и не любят рыбаки шумных разговоров, но все-таки нет, да нет, заводят разговор о житье бытье и о тех, кто им в новом году иную жизнь обещает. Хотя уверены, что надеяться надо только на себя, а начальство, чтобы жить не мешало. Да, либо порядок был, чтобы люди лучше жили. Кто за кого? А вот если произойдет смена власти, от этого изменится? Что не нет. Нет. И? Тяжело, тяжело. Одним днем ничего не сделаешь. Кого выберут? Автор Владимир Лойтер, оператор Михаил Лапшин.